Всем привет! В работе у нас сегодня BMW. Так, как бы приехала с такой проблемкой, э, протекал обратка, металлическая трубка прогнила. Устранилась очень быстро с помощью куска шланга и двух хомутов. Но при проверке обнаружила следующая дилемма. Сейчас заведу И ее тише делаем. Так, так, сейчас. Чик. Температура полностью холодная машина. Вот. Ну, то, что там половина не работает, это не наша забота. Двигатель холодный. И вот что обнаружилось. Патрубки вот и дым валит Охладительная системный дым это значит сейчас заглушу Ой, потекло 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 не зажал вот так это вот у нас выгоняет тосол но Прикол в том. Машинка получила номера. Зеленые. Здесь не покажу, но как бы, кто знает, что за номера, объяснять не нужно. И завтра ей уже нужно ехать по назначению. В общем, видео будет очень коротенькое, потому что за сегодня надо поменять прокладку. Прокладка уже тоже как бы где-то едет. Все, погнали работать. Ну вот, голову сняли. И оказалось совсем печалька. Прокладка целая. А тут, не знаю, наверное, не будет видно. Мелких и крупных особенно на пятом цилиндре вообще провалено в общем 22 или 23 трещины насчитал мелких крупных и разных и всяких но самое интересное то что а там сейчас свечу чуть-чуть видно дырка а там должен стоять термостат Значит, оно уже давно была эта печаль. И кто-то ее попытался по-быстрому устранить. Ну вот оно и вылезло. Все, кино закончено. Головку искать. Не знаю, может бом, можем не бом, но скорее всего, что двигло, просто поменяем, да и все. Потому что если, если на перегретом ездило, то там что-то еще не так. Но это будет не знаю когда. Машина идет в подстойник. Все, всем спасибо, всем пока.